Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Кто же следит за вами? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. Смотрим, в каких энергиях вы пребываете. Вы человек очень светлый, такой солнечный, да, жизнерадостный. Другое дело, что жизнь вас немного побила. У каждого, конечно, это были свои проблемы, но тем не менее были периоды, когда приходилось подниматься с колен. У кого-то это проигрывается проблемы, может быть, в личной жизни, да, разрыв, развод, когда приходилось, подниматься реально, вытаскивать себя из вот этого разбитого состояния. У кого-то это проигрывается потеря работы, когда приходилось, я не знаю, чуть ли не там существовать, да, вот какой-то период без работы, безденежье, проблемы с финансами. Это может быть два в одном. То есть у каждого это своя проблема проигрывается, но тем не менее вы всегда выходите из любой вот схватки с жизнью, вы выходите победителем. Вы человек, довольно такой, может быть, вспыльчивый даже, с характером. Вы не будете смотреть в рот, если кто-то вас обижает, да, вы будете давать отпор. Вы готовы даже пойти вот один против толпы. Вы не боитесь каких-то осуждений, да, вот вы такой правдолюб, вы будете отстаивать точку зрения, вы будете даже, возможно, даже против начальства вы пойдете, но будете в свою правоту доказывать. Вы человек скорее такого аналитического ума, вот вы, особенно последние, может быть, годы даже, вот вы живете больше логикой и рассудком. В том смысле, что больше обдумываете, обмозговываете ту или иную ситуацию. Если вот раньше по молодости больше вы как-то душой и сердцем, что ли, жили, да? Из-за этого много чего в вашей жизни, нехорошего произошло, много дров наломали, вот именно из-за своей какой-то честности, искренности, из-за того, что, может быть, выбирали вот именно сердцем и душой, но это принесло больше проблем вам. Это не оценилось, вот ваша доброта, искренность, ваша верность, вот она не оценилась, что самое печальное. Поэтому после вот этих всех перипетий, которые были в вашей жизни, вы стали более таким логичным, да, более человеком продуманным, что ли. Вы будете теперь 100 раз все взвешивать, вы будете все обдумывать. Вы уже не совершите многих тех поступков, которые совершали раньше. И вот если вы оглянетесь назад, то вы поймете даже вот каких ошибок вы наделали в своей жизни, и в том числе даже с женщинами. Напишите в комментариях, есть такой момент, понимаете ли вы, где вы накосячили, может быть, да, где нужно было себя по-другому повести. Вы человек, который, знаете, вот, который, несмотря на то, что можете вот здесь и сейчас вот злиться, сердиться, да, но это как-то настолько быстро у вас проходит. Вот вы, может быть, даже вспыльчивый, но отходчивый. И по жизни вот многие этим пользуются. Это и на работе может быть, и в семейной жизни может быть. Вашей добротой вообще как-то вот по жизни пользуются. Поэтому после вот этого всего, что вы пережили, вы стали уже такой, закаленным в боях, как говорят. Что еще нам расскажут карты? Да, вы были в браке, либо же сейчас находитесь еще в браке, да, потому что помним, это общий расклад. Вот как-то с женщинами не очень вам везет. Вот все по жизни у вас манипуляторши попадаются. Это может быть и жена. Это могут быть даже вот если у вас были по жизни не один брак, либо не один роман. Вот как-то вы заметили, что есть такая тенденция, что женщины вот используют. Женщины могут притворяться, либо же женщины предают, либо же вы заметили, что женщины вот, именно вот какую-то выгоду себе ищут. Вот, не очень вам везет. А вы вот, к сожалению, да, или к счастью, я уже не знаю, как и назвать, вот вы, если влюбляетесь, то вы влюбляетесь. Вы становитесь вообще тогда щедрым. Вы становитесь уступчивым еще больше. Вы такой
Ну, хоть и вспыльчивый, но все равно вы готовы горы сворачивать ради любимой женщины. У вас вообще вот цель по жизни была одна женщина на всю жизнь. К сожалению, так не получилось. Вот, ну не получилось. Здесь проигрываются моменты, когда вы, возможно, довольно долго думали, стоит ли расходиться, не расходиться. Да, вот тянули кота за хвост, потому что как-то не решались, потому что любили, потому что даже, возможно, не представляли себе жизни без этой женщины. Но, к сожалению, не сложилось, не срослось. Так, далее. Вы такой вот, по натуре вы трудяга. Я не могу сказать, что вы такой прям лентяй. Вот вы денежки зарабатываете. Я не скажу, что это очень большие прям деньги. Но, в принципе, на вашу нормальную такую среднюю даже жизнь вам хватает. А в вашей жизни есть женщина, которая за вами подсматривает. Я сейчас такой вот резкий переход, да, сделала. Сейчас мы на ней более детально остановимся. Просто женщина такая довольно интересная, мы будем разбираться, да, вот подсматривает. Это почему-то у меня вот, знаете, ассоциация такая, чуть ли не в замочную скважину подсматривает. Давайте будем смотреть, что это за женщина. Ну, смотрите, во-первых, она довольно такая страстная, сексуальная, она одинокая, ну это может быть разведенная, может быть вдова, может быть просто незамужняя. Это женщина, которая, ну, твердо стоит на ногах, деньги она точно зарабатывает и неплохие. В общем-то, крыша над головой у нее тоже есть, в общем-то, ей охотиться за деньгами у нее нет смысла. Женщина, которая, в общем-то, знает вашу ситуацию, она знает, что у вас произошли проблемы в личной жизни, потому что она очень хорошо мониторит все, что с вами происходит. Я не могу сказать, что вы очень тесно с ней общаетесь, но я здесь оставлю такую небольшую интригу. Вы просто вот по описанию каждой подумайте, вот кого она вам напоминает, да, потому что у всех разные ситуации. Помним, что это общий расклад. Это женщина, которая довольно обидчивая. Она такая, знаете, она с одной стороны и любительница пофлиртовать, но с другой стороны она не будет активно проявлять, активно себя показывать, ну тем более показывать какие-то свои чувства. Это женщина, которая потрясающая любовница. Это женщина, которая, знаете, вот она идет к своей цели, но это скорее по работе. Вот то, что касается вот работы, денег, там, да, вот другого. А вот с мужчинами как-то вот она робеет, что ли. Давайте уточним, почему же она так себя ведет, почему же она робеет. Во-первых, смотрите, она в своей жизни пережила, да, у нее было разрушение отношений. Она считает, что мужчина должен первый проявляться, должен оказывать первые какие-то знаки внимания, что мужчина должен, ну, как минимум, хотя бы улыбнуться, да, и тогда она уже подхватит, начнет как-то там действовать. Хотя все-таки вот она больше ориентирована на активность мужчин. Кстати, я вам скажу, что довольно многие женщины ориентированы именно на мужскую активность. Она плюс ко всему, вот как бы там ни было, она себе цену знает. И она считает, что это, ну, как бы ниже ее достоинства. Бегать за мужчиной, как бы мужчина ей сильно не нравился, вот она не будет бегать. Так, что же тогда она хочет? Знаете, она сама не знает, чего она хочет. Вот вы ей нравитесь, вы ей нравитесь как мужчина, она знает вашу историю, вы ей нравитесь и внешне, и по характеру, но не знает, как проявиться, хотя она проявляться и не собирается, понимаете? Вот какая-то такая вот дилемма у нее, я в шоке, если честно. Вот какая-то такая странная дамочка, вообще непонятно, чего хочет. Смотрите, у нее в жизни еще была такая ситуация, когда она проявилась к мужчине, который
ну, был ей интересен, да, вот, который понравился, ну, вот по тому типажу, что и вы, да. Она проявилась, мужчина ее отшил, еще плюс и высмеял. И причем здесь еще проигрывается ситуация, что это может быть даже было где-то вот в людном месте. Либо же с друзьями этот мужчина был. Ну, то есть это такой низкий, мерзкий вот мужской поступок. Даже это не поступок, да, это подлость высмеивать женщину, опускать женщину, которая тебе симпатизирует, да еще и перед друзьями. Но это вообще уже трэш. Поэтому у нее еще этот отголосок остался. Она боится, чтобы ее опять не отшили. Вы, то есть, чтобы не отшили. Она боится, чтобы ее не унизили. Вот она сразу же вспоминает вот эту конфликтную ситуацию, которую она пережила в своей жизни. Понимаете, здесь целый комплекс. С одной стороны, она звезда, с другой стороны, она вспоминает, да, уже как ее унизили. С другой стороны, она понимает, что мужчина должен ее заметить первый, да? Но с другой стороны, казалось бы, ну а если мужчина вообще ее не заметит, и что тогда? И что вот? Давайте будем разбираться с этим делом. Будет ли она и дальше так сидеть, молчать, страдать, комплексовать, или что там еще, какие у нее еще тараканы есть? Да, она себя чувствует, смотрите, глубоко несчастной. Ей очень хочется новой жизни, вот именно в любви. Ей очень хочется активного мужчину, причем ей хочется и страстного мужчину. Она и сама, в принципе, такая довольно страстная дама. Но опять же, мужчины, вот которых, ну, называют таким некрасивым словом нищеброды, да, вот они не для нее это точно. Она все равно будет присматриваться к мужчинам, которые, ну, как минимум средний заработок у них есть. Хотя она сама довольно неплохо стоит на ногах. Понимаете? И здесь такая интересная ситуация получается. С одной стороны, вот ей нравитесь вы, она не знает, что делать, у нее куча своих тараканов, куча предрассудков, она бездействует, она чувствует в то же время себя одинокой, такой несчастной, ей хочется любви или ей хочется отношений, но тем не менее, ну, человек не готов даже какого-то намека вам послать на то, что вот вы интересны, понимаете? Ну, это какая-то, ну, я даже не знаю, каким словом ее назвать можно. Подскажите, как ее можно назвать, ребята? Так. Ну, я вам сделаю намек. Вот я все-таки не сдержусь. Вот вы ее знаете. Это такое вот, ну, своего рода это привет из прошлого. Вот эта женщина, да, которую вы знаете. Вот вы ее знаете, я больше не буду раскрывать секреты, да, потому что я хочу, чтобы вы немножечко так помучались, ночь не спали, думали. Так интересно, когда вы иногда пишете, да, что вот думал, полночи не спал, да, вспоминал. Вот хочется немножко подразнить вас. Это женщина из прошлого. У каждого это будет своя ситуация проигрываться. Возможно, даже когда-то с этой женщиной была небольшая ссора у вас. Конфликт когда-то давно мог быть. Но после этого вы уже мирились, уже все хорошо, все наладилось, да. Но опять же, на какой-то период вы перестали общаться с ней. И вот она затаила такую вот, ну, симпатию, что ли, да, потому что я не скажу, что это безумная любовь прям. Да, вы ей нравитесь, да, она симпатизирует, она следит за вами, да. А зачем следить? Давайте посмотрим. Самый главный наш вопрос. Вот зачем она следит за вами? Она хочет все вернуть на круги своя. Во-первых, она вас воспринимает, смотрите, опять вы выпали как император. Ну просто, ну мистика, из расклада в расклад вы выпадаете императором. Смотрите, вы для нее ассоциируетесь вот с сильным, уверенным в себе мужчиной, да, которого хотят многие женщины, но которого, возможно, боятся. Боятся подойти, боятся там пофлиртовать, подмигнуть, какой-то знак дать. Она вас считает вот именно таким сильным мужчиной, с которым можно быть как за каменной стеной.
Поэтому вот она, знаете, она следит за вами, чтобы быть в курсе вещей, вернее, в курсе дел, даже если правильно. Как ваша жизнь, как ваша личная жизнь, да, не появился ли кто-то другой. И здесь получается вообще, ну, странная дама до крика. То есть она за вами следит, но в то же время она ничего не делает, потому что у нее куча тараканов в голове, да, вот она не проявляется. Она молча мечтает о вас, она молча следит. Кстати, может еще проигрываться, что у вас есть общие какие-то друзья, приятели, либо знакомые, да, и она через них еще может мониторить вашу жизнь, особенно если это касается там личной вашей жизни. Ну, странная, да, крика дама, странная. Что самое интересное, смотрите, что получается. Когда в вашей жизни появится женщина, ну, новый роман, я имею в виду, новые отношения, да, вот в вашу жизнь, когда войдет новая женщина, вот тогда вот эта вот ваша такая знакомая незнакомка, она начнет так активизироваться. Вот тогда в ней взыграет ревность, тогда она вот реально станет на дыбы, и тогда она начнет уже проявляться. Но другое дело, захотите ли вы с ней быть, потому что у вас появится уже другая женщина. Вот в чем вся фишка. Здесь, знаете, срабатывает механизм, ну такой же, как в принципе и у мужчин. Это собственнический такой инстинкт, когда ты вот ну, сидишь там, да, следишь за человеком, вот влюбилась она, сидит, смотрит, ну как дурочка, ну, честное слово, я не могу по-другому просто назвать. Влюбиться в мужчину, да, и вообще, ну, никаким ни взглядом, ни словом, ни полсловом, ничего никак не проявиться, ну, как-то, ну, уже, ну, приди, ну, хоть упади перед ним, да, типа там я подскользнулась, подыми меня, ну, в таком плане, да, вот. И здесь срабатывают именно такие собственнические механизмы. Они очень сильно развиты у мужчин. Вот когда ты понимаешь, что твою женщину вот сейчас могут увести, тогда мужчины, вот как цепной пес, да, начинает срываться, атаковать противника и становится на защиту своей женщины, потому что страх потери – это очень сильный страх. Точно так здесь ситуация, вот когда она узнает, что у вас появилась там новая женщина, допустим, завязываются новые отношения, а она от них, поверьте, она сразу же узнает, потому что она следит за вами, она очень четко мониторит вашу жизнь, она начнет себя проявлять. Давайте посмотрим, как она будет себя проявлять. Она, знаете, она придумает какую-то такую хитрость, что, знаете, это будет либо же случайная встреча, это будет либо же, там, знаете, вот позвонила, ошиблась номером, ну, как-то вот в таком ключе. Потому что ей очень важно не выглядеть, что она специально к вам навязывается. Вот она как-то так придумает такую ситуацию, что она будет победительницей. Вот она будет, знаете, вот на коне себя чувствовать, что это не она за вами побежала, да, а вот так это все произойдет, что это как бы вы. Это из-за вас, вот она это все сделала, понимаете? Вот, ну как-то так, я даже не могу представить, какая-то ситуация будет, да? Ну, к примеру, возьмем, как я когда-то уже приводила, да, вот лоб в лоб сталкиваетесь случайно, да, вот как бы это ты на меня налетел, да? И тут понеслась жара, вот в таком плане. Ну, понятно, что ситуаций может быть очень и очень много. Но другое дело, что я боюсь, что эту дамочку вы можете не выбрать. Вот этот вот ваш привет из прошлого, я думаю, вы можете ее не выбрать, потому что у вас уже будет другая женщина, у вас уже, ну, появится совершенно влечение и страсть, и симпатия к другой женщине, поэтому вот этот привет из прошлого, я думаю, может остаться, ну, разбитого корыта. Уж слишком долго она тянула кота за хвост. Уж слишком долго она собиралась с мыслями, с идеями, чтобы захватить вас. А когда вот появится соперница, вот тогда, да, тогда она активизируется, тогда она уже решит, что нужно что-то делать, да, тогда она уже и на гордость, и на все остальное, на всех своих тараканов она наступит.
Но, к сожалению, уже будет слишком поздно. Свой выбор, я думаю, вы сделаете на тот момент, потому что у вас уже начнутся новые отношения. А она останется вся такая несчастная, распрекрасная, вся в слезах, в соплях и у разбитого корыта. Ну, что здесь можно сказать, да? Ну, сидела бы еще 10 лет, там бы вы и на пенсию ушли, да? И она бы взяла вас тепленьким. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!